Здравствуйте, ребята! Сегодня мы с вами будем читать сказку, которая называется «Цветик-семицветик». Валентин Катаев. Жила девочка Женя. Однажды послала ее мама в магазин за баранками. Купила Женя 7 баранок. 2 баранки с тмином для папы, 2 баранки с маком для мамы, 2 баранки с сахаром для себя и 1 маленькую розовую баранку для братика Павлика. Взяла Женя связку баранок и отправилась домой. Идет по сторонам, зевает, вывески читает, ворон считает. А тем временем сзади пристала незнакомая собака, да и баранки все одну за одной съела. Сначала съела папину, потом мамину с маком, потом Женину с сахаром. Почувствовала Женя, что баранки стали чересчур легкие. Обернулась. Да уж поздно. Мочалка болтается пустая, а собака последнюю розовую Павликину баранку доедает, облизывается. «Ах, вредная собака!» – закричала Женя и бросилась ее догонять. Бежала, бежала, собаку не догнала, только сама заблудилась. Видит, место совсем незнакомое, больших домов нет, а стоят маленькие домики. Испугалась Женя и заплакала. Вдруг, откуда ни возьмись, старушка. «Девочка, девочка, почему ты плачешь?» Женя старушке все и рассказала. Пожалела старушка Женю, привела ее в свой садик и говорит: «Ничего, не плачь, я тебе помогу. Правда, баранок у меня нет и денег тоже нет, но зато растет у меня в садике один цветок. Называется цветик-семицветик. Он все может. Ты, я знаю, девочка хорошая, хоть и любишь зевать по сторонам. Я тебе подарю цветик-семицветик, он все устроит». С этими словами старушка сорвала с грядки и подала девочке Жене очень красивый цветок, вроде ромашки. У него было 7 прозрачных лепестков, каждый другого цвета: желтый, красный, зеленый, синий, оранжевый, фиолетовый и голубой. «Этот цветик, — сказала старушка, — непростой. Он может исполнить все, что ты захочешь. Для этого надо только оторвать один из лепестков, бросить его и сказать: лети, лети, лепесток, через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг. Лишь коснешься ты земли, быть, по-моему, вели. Вели, чтобы сделалось то-то, то-то или то-то, то-то. И это тотчас же и случится». Женя вежливо поблагодарила старушку, вышла за калитку и тут только вспомнила, что не знает дороги домой. Она захотела вернуться в садик и попросить старушку, чтобы та проводила ее до ближайшего милиционера. Но ни садика, ни старушки не было уже. Что делать? Женя уже собиралась по своему обыкновению заплакать, даже нос уже наморщила, как гармошку. Да вдруг вспомнила про заветный цветок. «А ну-ка посмотрим, что это за цветик-семицветик такой?» Женя поскорее оторвала желтый лепесток, кинула его и сказала: «Лети, лети, лепесток, через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг. Лишь коснешься ты земли, быть, по-моему, вели. Вели, чтобы я была дома с баранками». Не успела она это сказать, как в тот же миг очутилась дома, а в руках вязка баранок. Женя отдала маме баранки, а сама про себя думает: «Это и вправду замечательный цветок. Его непременно надо поставить в самую красивую вазочку». Женя была совсем небольшая девочка, поэтому она взлезла на стул и потянулась за любимой маминой вазочкой, которая стояла на самой верхней полке. В это время, как на грех, за окном пролетели вороны. Жене
Понятно, тотчас захотелось узнать совершенно точно, сколько ворон. 7 или 8. Она открыла рот и стала считать, загибая пальцы. А вазочка полетела вниз и бац! Раскололась на мелкие кусочки. «Ты опять что-то разбила, тяпа-растяпа?» – закричала мама из кухни. «Не мою ли самую любимую вазочку?» «Нет-нет, мамочка, я ничего не разбила. Это тебе послышалось!» Закричала Женя, а сама поскорее оторвала красный лепесток, бросила его и прошептала: «Лети, лети, лепесток, через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг. Лишь коснешься ты земли, быть, по-моему, вели!» Вели, чтобы мамина любимая вазочка сделалась целая. А вот сделалась ли целая вазочка, мы узнаем в следующий раз. До свидания, ребята!